сегодня не буду, потому что что-то устал. Купаемся и едем домой в Сочи. Сочи, Роза ветров. Теперь называется как-то по-другому. Какая-то панорама, ресторан или еще что-то такое. Народу в полдень никого, солнышко жарит. И обалденный вид на город, на Сочи. Обожаю это место. Ореховский водопад, верхняя его часть. Совсем осень пришла. И очень красиво. Очень внезапное сегодня у нас начало тура на красивой речке на Ореховском водопаде. Сегодня у нас не Абхазия, сегодня у нас Сочи.